В испанском языке существует выражение, которое звучит так: «Cortar por lo sano». Сейчас я объясню тебе его значение и как использовать его в разговоре. Таким образом ты сможешь использовать его, когда это будет необходимо. En español existe una expresión que dice cortar por lo sano. Te explicaré su significado y cómo utilizarla en una conversación. De esta forma podrás usarla cuando sea necesario. Отрезать ради здоровья– это довольно распространенное выражение, так что ты должен его знать. Cortar por lo sano es una expresión bastante frecuente, así que debes conocerla. В испанском языке существует выражение, которое звучит так: «Cortar por lo sano». Сейчас я объясню тебе его значение и как использовать его в разговоре. Таким образом ты сможешь использовать его, когда это будет необходимо. En español existe una expresión que dice cortar por lo sano. Te explicaré su significado y cómo utilizarla en una conversación. De esta forma podrás usarla cuando sea necesario. Первое слово в выражении «отрезать ради здоровья» – это глагол «cortar». Ты, вероятно, знаешь значение этого глагола, но я все равно кратко объясню его тебе. La primera palabra de la expresión cortar por lo sano es el verbo cortar. Seguramente conoces este verbo, pero te lo explico brevemente. Отрезать ради здоровья – это довольно распространенное выражение, так что ты должен его знать. Cortar por lo sano es una expresión bastante frecuente, así que debes conocerla. В испанском языке существует выражение, которое звучит так: «Cortar por lo sano». Сейчас я объясню тебе его значение и как использовать его в разговоре. Таким образом ты сможешь использовать его, когда это будет необходимо. En español existe una expresión que dice cortar por lo sano. Te explicaré su significado y cómo utilizarla en una conversación. De esta forma podrás usarla cuando sea necesario. Первое слово в выражении «отрезать ради здоровья» – это глагол «cortar». Ты, вероятно, знаешь значение этого глагола, но я все равно кратко объясню его тебе. La primera palabra de la expresión cortar por lo sano es el verbo cortar.
Seguramente conoces este verbo, pero te lo explico brevemente. Резать что-то означает разделить это что-то на несколько частей, используя нож или ножницы. Cortar algo es dividirlo en varias partes usando un cuchillo o una tijera. Отрезать ради здоровья– это довольно распространенное выражение, так что ты должен его знать. Cortar por lo sano es una expresión bastante frecuente, así que debes conocerla. Резать что-то означает разделить это что-то на несколько частей, используя нож или ножницы. Cortar algo es dividirlo en varias partes usando un cuchillo o una tijera. Представь, что тебе нужно завернуть подарок. Итак, ты купил подарочную бумагу, чтобы это сделать, но она слишком большая. Imagina que tienes que envolver un regalo. Has comprado papel de regalo para envolver, pero es demasiado grande. Первое слово в выражении «отрезать ради здоровья» – это глагол «картар». Ты, вероятно, знаешь значение этого глагола, но я все равно кратко объясню его тебе. La primera palabra de la expresión cortar por lo sano es el verbo cortar. Seguramente conoces este verbo, pero te lo explico brevemente. Представь, что тебе нужно завернуть подарок. Итак, ты купил подарочную бумагу, чтобы это сделать, но она слишком большая. Imagina que tienes que envolver un regalo. Has comprado papel de regalo para envolver, pero es demasiado grande. И что ты в этом случае должен сделать? Очевидно, что тебе следует разрезать упаковочную бумагу, чтобы сделать ее меньше. Для этого мы обычно используем ножницы. ¿Qué tienes que hacer? Es evidente. Tienes que cortar el papel de regalo para hacerlo más pequeño. Para eso, generalmente usamos una tijera. Резать что-то означает разделить это что-то на несколько частей, используя нож или ножницы. Cortar algo es dividirlo en varias partes usando un cuchillo o una tijera.
И что ты в этом случае должен сделать? Очевидно, что тебе следует разрезать упаковочную бумагу, чтобы сделать ее меньше. Для этого мы обычно используем ножницы. ¿Qué tienes que hacer? Es evidente. Tienes que cortar el papel de regalo para hacerlo más pequeño. Para eso, generalmente usamos una tijera. Предлог «por» имеет много различных значений в испанском языке. Например, он используется, чтобы объяснить, благодаря чему происходит нечто. La preposición por tiene muchos usos diferentes en español. Se utiliza, por ejemplo, para explicar por qué ocurre algo. Представь, что тебе нужно завернуть подарок. Итак, ты купил подарочную бумагу, чтобы это сделать, но она слишком большая. Imagina que tienes que envolver un regalo. Has comprado papel de regalo para envolver, pero es demasiado grande. Предлог «por» имеет много различных значений в испанском языке. Например, он используется, чтобы объяснить, благодаря чему происходит нечто. La preposición por tiene muchos usos diferentes en español. Se utiliza, por ejemplo, para explicar por qué ocurre algo. Он сдал экзамен благодаря удаче. Aprobó el examen por suerte. И что ты в этом случае должен сделать? Очевидно, что тебе следует разрезать упаковочную бумагу, чтобы сделать ее меньше. Для этого мы обычно используем ножницы. ¿Qué tienes que hacer? Es evidente. Tienes que cortar el papel de regalo para hacerlo más pequeño. Para eso, generalmente usamos una tijera. Он сдал экзамен благодаря удаче. Aprobó el examen por suerte. Он выиграл матч благодаря своему уму. Ganó el partido por su inteligencia. Предлог «por» имеет много различных значений в испанском языке. Например, он используется, чтобы объяснить, благодаря чему происходит нечто. La preposición por tiene muchos usos diferentes en español. Se utiliza, por ejemplo, para explicar por qué ocurre algo.
Он выиграл матч благодаря своему уму. Ganó el partido por su inteligencia. Апельсины были съедены детьми. Las naranjas son comidas por los niños. Он сдал экзамен благодаря удаче. Aprobó el examen por suerte. Апельсины были съедены детьми. Las naranjas son comidas por los niños. Автомобиль управляется Клаудией. El coche es conducido por Claudia. Он выиграл матч благодаря своему уму. Ganó el partido por su inteligencia. Автомобиль управляется Клаудией. El coche es conducido por Claudia. Дом был покрашен моим отцом. La casa es pintada por mi padre. Апельсины были съедены детьми. Las naranjas son comidas por los niños. Дом был покрашен моим отцом. La casa es pintada por mi padre. Предлог «por» указывает на то, кто непосредственно выполняет действия в предложениях данного типа. La palabra por indica quién realiza la acción del verbo en este tipo de frases. Автомобиль управляется Клаудией. El coche es conducido por Claudia. Предлог «por» указывает на то, кто непосредственно выполняет действия в предложениях данного типа. La palabra por indica quién realiza la acción del verbo en este tipo de frases. Что значит здоровый? Здоровый – это то, что не имеет каких-либо заболеваний. То, что имеет хорошее здоровье и находится в хорошем состоянии. ¿Qué es sano? Sano es algo que no tiene ninguna enfermedad, algo que tiene buena salud y está en buen estado.
Дом был покрашен моим отцом. La casa es pintada por mi padre. Что значит здоровый? Здоровый– это то, что не имеет каких-либо заболеваний. То, что имеет хорошее здоровье и находится в хорошем состоянии. ¿Qué es sano? Sano es algo que no tiene ninguna enfermedad, algo que tiene buena salud y está en buen estado. Если ты говоришь «я здоров», это значит, что ты не болен или ты не больна, что у тебя хорошее здоровье. Si dices estoy sano, significa que no estás enfermo o enferma, que tienes buena salud. Предлог «пор» указывает на то, кто непосредственно выполняет действия в предложениях данного типа. La palabra por indica quién realiza la acción del verbo en este tipo de frases. Если ты говоришь «я здоров», это значит, что ты не болен или ты не больна, что у тебя хорошее здоровье. Si dices estoy sano, significa que no estás enfermo o enferma, que tienes buena salud. Например, недавно я прошел медицинский осмотр, и в заключении сказано, что я здоров. Это значит, что у меня хорошее здоровье, что я не болен. Por ejemplo, hace poco me hice un examen médico y el informe dice que estoy sano. Quiere decir que tengo buena salud, que no estoy enfermo. Что значит здоровый? Здоровый– это то, что не имеет каких-либо заболеваний. То, что имеет хорошее здоровье и находится в хорошем состоянии. ¿Qué es sano? Sano es algo que no tiene ninguna enfermedad, algo que tiene buena salud y está en buen estado. Например, недавно я прошел медицинский осмотр, и в заключении сказано, что я здоров. Это значит, что у меня хорошее здоровье, что я не болен. Por ejemplo, hace poco me hice un examen médico y el informe dice que estoy sano. Quiere decir que tengo buena salud, que no estoy enfermo. Если ты говоришь «я здоров», это значит, что ты не болен или ты не больна, что у тебя хорошее здоровье.
Si dices estoy sano, significa que no estás enfermo o enferma, que tienes buena salud. Например, недавно я прошел медицинский осмотр, и в заключении сказано, что я здоров. Это значит, что у меня хорошее здоровье, что я не болен. Por ejemplo, hace poco me hice un examen médico y el informe dice que estoy sano. Quiere decir que tengo buena salud, que no estoy enfermo.